Маша и Юля. На Маша Машуня. Кто забыл подписаться на мой канал, быстро подписывайтесь. Ставьте лайки. Ребята, вы, наверное, все любите игрушки и игрушки антистресс. Я недавно уже снимала видео про кубик Infinity. Сравнивала его со спиннером. И я недавно увидела другой антистресс кубик на Алиэкспрессе. И я его очень хотела. И мама мне его заказала, но мне об этом не сказала. И прошло 3 недели, и вот он пришел. Давайте посмотрим, какой кубик попался. Мам, а какого он цвета? Сюрприз. Они вообще не знаю. Заказали без меня. Вот наша посылка. Она пришла на новую почту. Посмотрим, что в ней. Вот этот кубик. Посмотрим, что в нем. Ой, смотрите, какой он. Смотрите. Вот тут так делается. Все работает, все кнопки проверить. Так, тут крутится, тут шевелится. Да, все. Какой красивый. А что, прикольный кубик. Тут нажимается, тут тоже вот 5. Оп. Тут так крутится везде. И шарик крутится железный. Какой? Да. Кнопка нажимаешь. Тут вот такое. Кнопочка. А тут просто крутится. Так что, какая игрушка антистресс лучше? У меня? Ты себе все загребла? Вот это мое. Так что, выбираете? А я выбираю спиннер, и я выбираю все. А я не ты? знаю, что. Я все. Мне оно все нравится. Всем пока! Если вам понравился этот кубик, то жмите лайки и подписывайтесь на наш канал. Всем пока! Хочешь? Нет. Ну дай Марусе уже. Маня сама Жадина. сказала, Жадина. что не надо есть.